Несмотря на то, что Луганск отличается от Донецка, в принципе, немного так и ментально, и менее мощный город, вот, э, там действительно как бы тоже очень мощный, даже, наверное, более безумное вот это вот движение. Э, и причем именно в Луганске вот именно коллаборационизм он более развит даже был, чем в Донецке, но вот, все равно. Э, Потому что это был глубоко так, знаете, зарезервированный за, за э, э, советский вот, э, чисто советский анклав где люди бредили вот по этому совку, вот, и которые им вот сейчас вот пытаются предложить да, дорогого там генсека Леонида Ильича в лице Плотницкого, вот, э, КГБ в лице э, МГБ их, и СМЕРШа, которая работает отдельно и так далее. Вот, благодаря, э, ну, очевидно, моей какой-то деятельности как журналиста, публициста, мне уже некуда возвращаться. Вот, потому что я о том, что, собственно говоря, у меня отобрали всю недвижимость. Ее там было, в принципе, не сильно много. Но, тем не менее, мой дом, моя квартира была разнесена в ходе обыска и сейчас находится, пребывает в опечатанном состоянии. А внизу дежурят сотрудники МГБ, так называемого ЛНР, и ждут, пока туда явятся мои родственники или знакомые для того, чтобы их кинуть на яму ну, как это называется там. Вот, поэтому, естественно, я здесь я могу просто как бы в продолжение меня, во-первых, как бы я поддерживаю и всех вот ребят, которые непосредственно принимали участие в боевых действиях, во всем фактически поддерживаю, сказали очень много из того, что, в принципе, я могу бы сказать, но я не представляю, как я буду дышать одним воздухом с теми людьми, которые после, скажем, бегства Януковича да, кричали, но вот они победили, а теперь давайте покажем, вот как мы, Россия нам поможет, она нам даст оружие, давайте мы будем теперь показывать гражданское неповиновение. Вот как это делали депутаты Луганского областного совета, ведь вы вдумайтесь, из 124 депутатов Луганского областного совета, вот за то обращение так называемому братскому русскому народу, не проголосовало всего три. Всего три человека не проголосовало, 121 человек, ну пускай там кого-то не было, но 100 человек положили свои голоса в кардиок этой войны. Понимаете? И э, каждый из этих людей, это не последний человек в Луганской области. Половина из них сейчас заседает в парламенте так называемой ЛНР, так называемом парламенте. Больше некоторых все-таки проведения жернова судьбы намотали. Вот как там, допустим, того же самого у нас был деятель один Зеленец, который поставил первую палатку Луганской гвардии. В итоге какие-то из эм, эм, ну, так сказать, создание да, э -э тоже, очевидно, может быть, даже из Луганской гвардии, вот, э -э убили его за iPad, его нашли в Канаве там через две недели. Вот, то есть, э вот, такая ситуация. То есть, э я не могу, понимаете, ну, я не вижу никакого просто даже не то, что смысла, я не вижу возможности ходить по, по одним улицам с людьми, которые пишут доносы друг на друга, а потом их соседи кидают в ямы. Вы знаете, какой бизнес? Да, вот у твоего соседа, допустим, есть машина. Вот человек идет, э, говорит, что у него есть машина, при, при, э, прибегает, ну, прибег, приезжала группа оперативного реагирования, отжимала у него автомобиль, вот этому давала 500 долларов за наводку и все. Как можно жить среди таких людей? Ведь это, это даже страшнее, чем когда-то Рыбаков описывал в «Детях Арбата» обстановка. Это знаете, как Влатов, да, когда говорил, что осуждает Сталина, а где те 146 миллионов людей, которые написали доносы и так далее. Вот, вот Честно говоря, я э, понимаю, что, возможно, я скажу, ну, как бы такие слова, наверное, нехорошие, но с другой стороны, как бы их всецело те люди, которые выехали, а выехало на всякий случай больше миллиона. То есть те люди, которые не нашли в себе, и пускай даже половина из них не нашла в себе сил сосуществовать с этим режимом, с этим вот радикальным путинским православным коммунизмом. Вот если что и есть гибридная, да, вот в этой всей войне, только это вот эта вот, идеология, вот она реально гибридная, она совершенно неудоваворимая. Понимаете, выехали люди. Вот и я, я серьезно, если мне придется туда вернуться, я там возможно заберу, э -э -э, если они ее не изъяли, книгу Украина знал, что мне подарили мои просто очень близкие друзья, два последних экземпляра от своего сборника художественного и выкину даже опыт, честное слово. Не хочу.